день победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Можно вопрос задать? Как вам кажется, почему мы победили? А как вы считаете, почему победили? Я согласен с товарищем капитаном. Ну почему? Сейчас ищу. А как вы считаете, почему мы победили? Воля народа такая была. Как вы считаете, почему мы победили? Потому что мы верили, что мы победим. Потому что верили? Да. А как вы считаете? Я тоже так считаю. И почему мы победили? Сильные духом. Сильные духом. Можно задать вопрос, как вы считаете, почему мы победили? Почему мы победили? Да, почему победили? Потому что нас было больше. А как вы считаете? Потому что патриотизм прекрасное дело. Какой патриотизм? Да, конечно. А что такое патриотизм? Патриотизм – это пропаганда. И все? Да, показывает пропаганду, вот все и верят в нее. А любовь к своей родине – это что? Любовь к своей родине. Прошагал пол земли, этот день приближал к концу мира. Потише, Дима. Извините, можно вам задать вопрос? Пожалуйста. А почему мы победили? Потому что вера. Народ был. Народ был? Да, вера в народ и вера в Сталина. Сталина? Да. За своих сражались. А? За своих сражались. Они ведь наши отцы за свой дом сражались, за свою землю. Это узко очень, вы понимаете, за свой дом. За свой дом здесь никто не сражался, вы понимаете? А именно за... народ, чтобы не был народ наш под гнетом, понимаете? За свободу сражались? За свободу. А как вам кажется, почему мы победили? Мы были вместе, потому что нам нужна была эта победа, иначе бы не было нас, понимаете? Извините, можно вас спросить, как вам кажется, почему мы победили? Потому что мы были едины, народ и армия едины. Все для фронта, все для победы. Почему мы победили, как вы считаете? Потому что мы народ. И народ всегда побеждает. А вы как считаете, почему мы победили? Да. Победили, потому что, извините, свою родину надо было защищать. А потому что мы не хотели под пятой врага быть. Потому что мы русский народ, и мы Россию защитим всегда. Мужик взялся за дубину и победили. Почему мы победили? А? Почему мы победили? Потому что мы победили. Это наша сила, любовь к родине. За Сталина, за родину. Thank you.
Почему вы победили? Двое русских солдат. А как вы считаете? Самые сильные. Мы самые сильные? Конечно. Почему мы победили? Потому что мы Россия. Почему мы победили? Как вы считаете? Потому что русский дух победил. А как вы считаете, почему мы победили? Мы самые лучшие, потому что... Как вам кажется, почему мы победили? Потому что мы обязаны побеждать. Обязаны что? Побеждать. Обязаны побеждать? Да. А как вы считаете, почему мы победили? Потому что должны были победить. Должны были победить? Проиграть не должны были. А как вы считаете? Потому что мы сильная нация, поэтому... Сильная нация? Да. А в чем наша сила? В том, что мы не падаем духом. Не падаем духом? Да. Почему мы победили? Потому что наша сила в единстве. Как вы считаете, почему мы победили? Мы не победили. Мы не победили? А почему? И не проиграли. И не победили, и не проиграли. А что ж тогда? Ничья. А как вы считаете, почему мы победили? Почему мы победили? Потому что, наверное, единство, сила за Родину. В основном, наверное... Ну, вам, наверное, больше Фёдор сказать. Расскажите, Егоровна. Почему мы победили? Мы победили, потому что врага уничтожили. А почему сумели одолеть такого сильного врага? Потому что у нас было соответствующее воспитание и соответствующий долг и мужество у нас, видимо, было, и желание победить врага. У меня сын в Чечне погиб, вот герой России. Вот почему он пошел, скажите, воевать с террористами? Как вам кажется, почему мы победили? Потому что мы могучая держава. Как вам кажется, почему мы победили? Потому что мы герои. А? Мы лучше всех. А чем мы лучше всех? Русские никогда не сдаются. Как вам кажется, почему мы победили? Не знаю, люди хорошие потому такие. Потому что мы сильные духом. А в чем наша сила? Наша сила в вере. В вере? В вере. Это праздник, ура! Силою на висках, это радость, с слезами на глазах. День победы, день победы. День победы! Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день
победы порохом пропах. Это праздник с синею на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы.